Мы ведь еще друзья, правда? Боишься? А ты? Солдаты принца Джона хорошо обучены и хорошо вооружены. Мой отец говорит, что нет мужества без страха. У этих людей есть мужество. У них отнимали землю, угоняли их скот. Их дети страдали от голода, но они не сдаются. Они герои. Ты открыла мне глаза. Фредерик признался в том, что сказал тебе. Я ни с кем не помолвлена. Один мой друг предрекал, что женщина поразит меня, как чума. Мне нравится, как выражаются слуги. Ни тебе лживых комплиментов, ни изысканных манер. Гвин, завтра все будет по-другому. Мы оба можем умереть. Нет, я не об этом. Не важно. Нет, важно. Гвин. Если это правда, значит, Джона можно победить. Что? В чем дело? В деревне все об этом говорят. Солдаты принца Джона все еще разыскивают Филиппа, он жив. Просто слухи. Так, всем хотелось бы. Конрад видел, как он погиб. Конрад лжет, он предатель, шпион принца Джона. Неправда. Если Конрад сказал, что Филипп мертв, значит, мертв. Филипп жив. Филипп надеялся избежать опасности, если все будут считать его мертвым. И тогда он мог бы вернуться во Францию, без короны. Сын короля Ричарда не может быть таким трусом. Это так. Но он изменился. Теперь он по-другому смотрит на мир. Глазами зорче, чем его глаза. Прости, что солгал тебе, Гвин. Печать Ричарда. Ваше Величество. Будем сражаться. Клянусь королем Ричардом, мы будем сражаться. Который из них? Вон тот. Пошел вон, жалкий калека. Ты не сказал спасибо. Спасибо. Вперед. Это западня. Прикройте Гвин. Вперед.
Назад. Отступаем. Почему вы бежите? Сражайтесь. Куда вы, трусы? Филипп. Нет. Поехали. Фредерик. Я не мог иначе. Я знаю, как он тебе нравится. Они скоро вернутся с подкреплением. Отнесем его в безопасное место. Надо наступать. Бросим в бой все силы. Успокойся, Гвин. Мы уничтожим их. Загоним принца Джона в море. Фредерик поправится. Джону не видать короны. И мы вызволим твоего отца из тюрьмы. Я же обещал. Всем встать. Его королевское высочество, принц Джон, Вестминстерское аббатство. Тауэр, Лондон. Подержи.